сейчас у нас подразделение, которое собрано из добровольцев, оно ожидает команды на отправку. Хорошо, okay. не Я, вам хочу сказать, когда отправлялись наши вопросы про бронежилеты, про форму, про еду, не стояло совсем. Даже субсидии в телу три месяца и сейчас начали подбегать. Я не пойду, потому что у меня нет бронежилета, я не пойду, потому что у меня нет формы, я не пойду, А, а на сидять, наші сидять, наші без чотири в наряд. І ніхто не плакав, ніхто не плакав. А ці добровольці, бачите, які панькані стали. Пани, я розумію, вам ці діти, які повернуться, вони вам зовсім не потрібні. Це приїдуть зовсім другі люди. Вони вже тут мовчать. З з А вам треба їх убити, щоб вони не вернулися. От що діло. Чому і їм панпуски не дають? Чому ви не можете їх відправити хоча б на дні дісі домой? Щоб вони віддихнули, ми жони і матіря. Военнослужащих, которые находятся на востоке, два дня назад, 2 числа, приходили к, военному, к областному военкомату по поводу ротации наших мужей. Просили их вернуть, но нам сказали, надо написать коллективное заявление. Мы написали коллективное заявление, два дня оно рассматривалось. Сегодня мы подошли. И городской военкомат нам объявил о том, что ничего они нам, ничем помочь не могут. Нам надо писать заявление в Днепропетровск, к вышестоящему руководству. И что, что делать дальше мы не знаем. Будем, наверное, собираться ехать, чего-то добиваться, чтобы наших нужных вернули. А куда ехать? Скорее всего, наверное, в Киев. Для начала в Киев поедем, а потом уже пересечь дальше. Наверное, да. Как получится? Здесь сегодня звучали фразы по поводу того, что вы собираетесь перекрыть трассу или дорогу. Ну, если никаких действий не будет от военных, значит, так и будем делать. Будем перекрывать трассу.